В некоторых некачественно построенных каркасных домах существуют две проблемы. Это батутность и скрип пола. Как мы уходим от батутности? Видите, как у нас тут достаточно часто, если заглянуть, сделан шаг-свай. И, соответственно, второй момент – это цокольное перекрытие. Шаг-лак в цокольном перекрытии у нас сделан 390 мм. Некоторые делают его больше, делают, допустим, 600, и получается батутность. Второй момент – обязательно нужно проклеивать ОСП или фанеру, в зависимости от того, какой пол вы делаете, на специальный клей. После этого пробивать гвоздями. Тогда у вас будут отсутствовать скрипы. Если просто пробить гвоздями, то, соответственно, в дальнейшем появятся сверчки.